На нас неизбежно надвигаются праздники, и посему торжественно красный наряд. Не совсем он торжественный, это все-таки casual, но неважно. Это, кстати, новенькая кофточка от Ральфа Лорена, которую я себе купила, их джинсовая линейка. Я очень люблю у них хорошая такая, знаете, ковбойская, классическая, casual джинсовая одежда. И вот такие вот штучки, такие симпатичные, очень хорошо сделанные трикотажные мягкие кофточки там тоже можно купить. Но мы разговариваем сегодня с вами не об этом, а о парфюмах. Я продолжаю свою легию покупок, невообразимое количество покупок, которые произошли за последние, я бы сказала, можно сказать, уже полгода. И начну я с трешечки, которую я купила от L'Artisan Parfumer, будем так, на русский лад это произносить, потому что я не сильна во французском произношении. И я купила себе миниатюры, 3 миниатюры, исключительно из-за одного из ароматов, которых не было, потому что 2 других я пробовала. Вообще, Artisan Parfumer, у меня был набор миниатюр, по-моему, было там то ли 5, то ли 6, достаточно больших пробников, по-моему, может быть, миллилитров 10 каждый был, если даже, да, что-то в этом роде. Я смогла попользоваться ими всеми и сделала для себя вывод, что это не моя марка. Все парфюмы были хорошо, качественно сделаны, но ни один из них я не поняла, вот просто не поняла никак. Единственный парфюм, который мне у них понравился, это их цитрусовый аромат Orange Sanguine, по-моему, он как-то так называется. Однако же, впоследствии, когда началась я искать себе ароматы амбровые, мне очень хотелось сладкую, но не приторную медовую амбру, и я нашла амбру, он так и называется, L'Eau d'Ambre Extreme от L'Artisan Parfumer. Купила я себе ее в сколько здесь миллилитров, точно вам не скажу, мне кажется, это выглядит на 50, хотя нет, может быть, это даже 100. Но не судите строго, я не могу так на глаз определить, здесь что-то почему-то не написано. Эту амбру Extreme я купила на Амазоне, она мне обошлась, я какие-то еще поинты там задействовала, по-моему, если я не ошибаюсь, в $65, что очень дешево для этой марки. У них обычно парфюмы такого размера стоят $100-150. Я была безумно довольна, и именно с этой экстремальной амбры началось мое повторное знакомство с этой марки. Амбру я всячески вам рекомендую. Это шикарнейшая, не приторная, но при этом медовая, основательная, чистая, благородная амбра для любительниц основательных тяжелых парфюмов. Она вам понравится. Я полюбила со временем сладкие тяжелые парфюмы. Раньше я их любила, но со стороны покупала исключительно для мамы. Сейчас я их ношу больше и чаще, с удовольствием. Однако есть огромное количество парфюмов, которые для меня слишком пудровые или слишком сладкие, или слишком тяжелые. Поэтому я, знаете, как-то так на границе. Определенные парфюмы я люблю, когда они древесные и амброво такие тяжелые, но при этом не слишком сладкие. Если они сладкие, то они должны быть больше для меня цветочные, чтобы я могла их носить, иначе я начинаю просто сходить с ума. Так вот, эта амбра, это тот тяжелый, уравновешенный парфюм, который я могу носить и ношу с огромнейшим удовольствием. Поэтому те из вас, кто хотят попробовать что-то потяжелее, но не любят приторные или очень горькие, или очень-очень запудренные ароматы, посмотрите амбру Extreme от L'Artisan Parfumer. Продолжаем разговор, такое, знаете, отступление. 2 аромата, которые я уже пробовала и которые как-то не очень поняла, это обожаемые огромным количеством людей «Погони за бабочками» для Chasse aux Papillons, again, как я уже говорила, я не очень хорошо говорю по-французски, поэтому уж не судите строго. Здесь у меня такой пробник. Сначала мне этот парфюм понравился, когда я его пробовала первый раз. Однако, чем больше я его носила, тем больше я понимала, что меня вот эта пыльцовая пудрость, пудра такая пыльцовая, сладкая, начинает немножко удушать и даже вызывать аллергию. Я понимаю, что это я не мед. Не должно быть у меня аллергия на пыльцевые, потому что это парфюм, а не, собственно, сам носитель. Однако, одно вот это вот только упоминание о пыльце, хотя у меня, опять же, у меня нет аллергии на мед,
у меня вызывает какую-то аллергическую реакцию. Я начинаю чихать, у меня начинает свербить в носу, мне как-то вот он меня выводит в состояние равновесия. Однако, погоня за бабочками — это для тех людей, которые по-настоящему обожают медовую пыльцу. Если это то, что вы ищете, это шикарнейший аромат. Он выполняет все заданные функции, он стойкий, у него основательная база, однако это именно вот такая вот цветочная пыльца, в нем есть все составляющие для успеха. Единственное, что я могу сказать, что для меня почему-то он немножко аллергенный. Ну вот как есть, так есть. Однако, если наносить его умеренно, чуть-чуть и смешивать с другими ароматами, я пользоваться им могу. Второй аромат, который я уже когда-то пробовала, и как не поняла, так и не понимаю, если честно, это Myrrh Musk. Это, если я так понимаю, мускус, но, признаться вам, я совершенно не оценила этот аромат. Я пыталась его смешивать, я пыталась его чем-то облагораживать, усложнять. Ну, вроде бы да, такой хороший, базовый, деревянный мускус. Все вроде бы с ним основательно и хорошо. Но вот не понимаю это, он не приживается на мне этот аромат, он на мне какой-то плоский, что ли. Вот как-то мне он совершенно не резонирует. И так я пока еще не нашла, с чем его сочетать, чтобы он мне нравился. Возможно, я буду пытаться им утяжелить Веру Бланк Принцесс, про которую я говорила, которая оказалась недостаточно роковой и все-таки немножко приторно-сладкой. Может быть, эта комбинация сработает, может быть, что-то еще. Может быть, я туда добавлю какой-то шибр или какую-то мандаринку, апельсинку, посмотрим, сработает ли оно вместе или нет. Но пока... Еще с Myrrh Musk мы как-то не договорились. Третий аромат, ради которого все это было затеяно, покупка этих миниатюрок, это Timbuktu от L'Artisan Parfumer компания. Я хотела себе, у меня был какой-то момент, по-моему, ранней весной, я загонялась, хотела себе табачно дымчатый аромат. Что-то такое, вроде как вот сидеть около камина. И я этот аромат нашла. Конечно, табака здесь очень мало. Он больше именно идет в сторону такого запеченного дымчатого аромата дыма и камина, нежели табака. Но я надеюсь, что в какой-то момент я таки заполучу себе какой-нибудь из табачных, более ароматических, мягких табачных ароматов, может быть, что-то вроде Tom Ford табак ваниль, не знаю, если у вас есть соображения, дайте мне знать, чтобы я посмотрела какие-то табачные, но не слишком мужские, не слишком жесткие табачные ароматы. Я думаю, я буду его с табаком сочетать, чтобы получить ровную пропорцию. Как дымчатый, немножко такой запеченный аромат, он великолепен. Это действительно аромат какой-то вот копчености каких-то. Единственное, что я в нем помимо дымки, вот этого дыма, да, и копчения, ощущаю еще какую-то немножко свербящую, немножко надоедливую ноту. Я сейчас посмотрю в описании аромата, может быть, что-то мне придет на ум. Но вот что-то, что меня немножко раздражает, что отводит меня к таким слегка агрессивным мужским ароматам. Какая-то такая нота есть, которая меня слегка мучает, но она постепенно выветривается. И эта нота ярче звучит на моей коже, нежели когда я наношу Timbuktu на одежду или на волосы. Поэтому я думаю, что этот аромат я буду наносить именно на одежду, чтобы он не слишком смешивался с химией моей кожи, иначе проступает какая-то вот странная, агрессивная, какая-то горьковатая, ну нет, не обязательно горьковатая. В общем, какая-то неприятная в нос свербящая нота в нем, когда он мне ложится на мою кожу. А так, в принципе, аромат дыма, аромат камина в Timbuktu абсолютно точно есть. Поэтому тем из вас, кто искал для себя аромат, я сижу у камина, попиваю вино, вот это вот может вполне подойти. Говоря об алкоголе, хочу вам показать новое свое obsession, свою манию. У меня миниатюрка есть этого аромата, и я вот сильно подозреваю, что не равен час к себе, к Новому году, себе любимый, к Рождеству, и я его себе таки
отгрызу просто зубами. Это не что иное, как Elizabeth James Nirvana в версии бурбон. Честно вам скажу, Elizabeth James это два аромата. Nirvana белая, Nirvana черная. Я никак что-то не прониклась, так и не прониклась. Ни белым, ни черным, ни комбинацией он их. Но когда я услышала их бурбон, девочки, это было что-то невероятное. Я думаю, боже мой, вот так я буду ходить на работу каждый день, меня все будут обожать. Меня, наверное, будут слизывать аромат этого бурбона. Думаю, боже, да мне и бонус дадут, и обнимут, и расцелуют. Это такой шикарный алкогольный бурбонский аромат. Я вам могу описать. Это действительно пряный, деревянный, но при этом не слишком агрессивный или жесткий. То есть он такой умягченный, более женственный вариант деревянно, слегка дымчатого запаха бурбона. Виски, по сути, да? Бурбон — это версия виски. Я его так люблю. Видимо, мне в жизни не хватает какого-то тяжелого ликера, не знаю, что-то, видимо, тянет меня к ароматам крепких алкогольных напитков, и этот вот он меня сделает просто счастливой. Я даже не знаю, как это описать. Я не знаю, выгонит ли меня с работы, если я буду бурбоном везде ходить пахнуть, и потом придется всем доказывать, что да не пила я, да не пила. Однако у меня этот аромат вызывает ощущение полноценного такого зимнего расслабления и счастья. Вот я себя представляю, знаете, вот как кто-то ездит на горнолыжные курорты кататься на лыжах, а кто-то пить грог, греться у камина, читать книжки и смотреть на всех этих резво проезжающих, хотел сказать, велосипедистов, горнолыжников. Вот я как раз, меня это относит к этому сидению у камина, у вот этой какой-то альпийской избы, построенной из брусьев, с удобным пледом, с коньячком или глинтвейном, что-то в этом роде. Обалденный, зимний, роскошный, но не девочковый. Очень умеренный, я бы даже сказала, унисексовый аромат. Мне кажется, определенным мужчинам он подойдет. Он вот действительно такой вальяжно, немножко флиртово, пьяный. За что купила, за то и продаю. Взяла себе за поинты в Сефоре такую малютку, есть у меня еще одна малютка, и я, в общем, сижу, потирая ручки, готовлю себя к тому, что, скорее всего, бутылочку-то я себе бурбончик куплю. И еще пару новинок моей коллекции. Этот аромат тоже давно хотела, это Tom Ford Noir, многие из вас его знают, ароматы Tom Ford хорошо узнаваемые своей уверенной цепкой базой, которая унисексовая в своей, скажем так, в своем сердце. Честно говоря, я люблю многие ароматы у Том Форда, но меня, конечно же, как и многих, смущает их цена. Я не уверена, что я их настолько люблю, чтобы раскошеливаться на целую бутыль. Мне быстро все надоедает. Однако из всех ароматов, которые я пробовала у Том Форда и отливала, и носила с собой, и на себе, разнашивала, все-таки нуар мой самый-самый любимый. Есть у них и вельветовая орхидея, черная орхидея, есть табак-ваниль, есть много-много-много разных вариаций. Все они по-своему хороши и необыкновенные. Мне понравился от также с белыми цветами. Много у меня кандидатов, но из всех из них все-таки самый гармонично на меня ложащийся это Tom Ford Noir. Я купила себе тоже там какие-то поинты у меня собралось, то ли гифт-карта, то ли еще что-то. Я купила себе такой ролик. Сколько у нас здесь? Он, на удивление, тоже очень дорого стоил, хотя здесь всего ничего. Здесь у нас 6 миллилитров. Не так, чтобы очень много, но при этом вот такая малютка стоила, если не ошибиться, то ли 30, то ли 40 долларов. Да, обычно такого размера парфюмы в Сефоре стоят, если я не завираюсь, 25 долларов. Вот это стоило, по-моему, 40. Вот мне, если не изменяет память, 40. Это как-то очень дорого, на мой взгляд.
Поэтому частично я никак не могу собраться с силами и купить себе полноразмерный Tom Ford Noir. Может быть, я это в какой-то момент сделаю, посмотрим. Может быть, в январе. Сейчас у меня достаточно много тяжелых теплых ароматов, я не чувствую такой прям острой нужды, плюс тому этого мне хватит надолго. Аромат для меня отличается от всех остальных ароматов Том Форда, что он не такой развратный. Ароматы Том Форда, они очень анималистичные, они роскошные, они немножко какие-то грязные, такие развратные, на мой взгляд. Этот аромат самый собранный для меня из всех. Он все-таки построже, полаконичнее и поэлегантнее. Имхо, да, мое личное мнение, чем другие тяжелые, замечательные ароматы Том Форда. За это я его очень люблю. Я его с удовольствием наношу на запястье, наношу на одежду. Он для меня играет везде и всегда. Я могу его облегчить какими-нибудь альдегидами, если пшикнуться сверху. Я могу его усложнить любым другим ароматом. Я могу его носить сам по себе. Он вот в этом плане как палочка-выручалочка. У меня в плане тяжелых, но не приторных, не слишком мужских, не слишком то, не слишком то. Вот это вот классика тяжелого аромата, который можно, на мой взгляд, носить в офис, если им не переборщить. За это его очень люблю. И последние две новинки, про которые я так вскользь вам расскажу. Я получила 2 пробника с покупкой в Sephora новых ароматов от Hermes. Если я не ошибаюсь, поправьте меня, если я не права, это мужские ароматы, это Eau de Cologne. Однако я большой фанат пробовать на себе мужские ароматы и расцвечивать их, дополнять легкими цветочными ароматами или ароматами, которые, на мой взгляд, не хватает основательности базы. В этом плане намного легче найти хороший мужской кедровый аромат или бергамотовый аромат, или даже табачный аромат, нежели женский за ту же самую цену. Вот такое вот неравенство. Поэтому я частенько пробую мужские ароматы, смотрю, приживутся ли они на мне. Что я могу сказать? Так и не достался мне апельсиновый аромат, по-моему, 3-й у них аромат, если я не ошибаюсь. Который должен быть, может быть, это вот это апельсиновый или он лимонный. Это Neroli Eau de Neroli D'Or. Это, на мой взгляд, какая-то острая, елочно-резиновый какой-то лимон. Не очень я его поняла. Я знаю, что Hermes любит использовать кожную и одовую базу, которая не на всех хорошо ложится. Обычно Hermes на мне лежит неплохо, их базы. Но вот как-то этот совсем не сел. Прям вам скажу. По-другому описать я не могу. Это вот для меня резиновый, елочный лимон. Вот так. И второй аромат, который я на себя попробовала, это Eau de Rhubarbe. Я не знаю, как это правильно произносить. Здесь вот, надеюсь, вам будет видно. Давайте я для освежения чувств несу его. Вот тоже немножко шипровый, какой-то навязчивый и прорезиненный. Не знаю, наношу я его либо себе на кожу, либо на одежду. Я все время ощущаю какой-то навязчивый керосиново-резиновый привкус у обоих ароматов. Здесь с примесью елок и лимона, а здесь я даже не знаю чего. Наверное, рубарб. Наверное, вот так пахнет рубарб. Не поняла. Оба этих аромата, видимо, не совсем для меня. Я как-то больше склоняюсь, наверное, более классическим, древесным, более мягким мужским ароматом, нежели то, что производит Hermes. Самый, к слову, любимый мой аромат от Hermes, который когда-либо у меня был, это был Калечи Eau Delicate, деликатный Калечи. Оригинальный Калечи, на мой взгляд, не похож, он немножко другой, чем Калечи деликатный, но он снят, деликатный Калечи снят. Калечи или Калеке? Я его называю Калечи уж, опять же. Если кто знает, как правильно произносится, напишите внизу. Он для меня был как аромат детства. Он был настолько какой-то кулуарный, интимный и при этом стойкий и основательный. Ничего подобного я с тех пор так и не нашла. Но теперь он снят производство, найти его на eBay за каких-то совершенно бешеных денег. В общем, да, грусть-печаль, грусть-печаль. Этот аромат один из тех, который бы мне очень хотелось иметь в своей коллекции, но, видимо, не судьба. Так что буду продолжать его оплакивать.
Для меня вот с тем ароматом Гермес была какая-то особенная, такая духовная, я бы даже сказала, связь между нами была, верьте или нет. Ну вот она, все, видимо, когда-то заканчивается. Ну что ж, на этом я себя остановлюсь. Еще один упомянутый аромат, особенно упоминать нечего, потому что у меня пробник. Семью ароматов My Burberry. Вот насколько меня вообще не впечатлил стандартный My Burberry, да, их оригинальный аромат, настолько же меня заинтриговал их черная версия My Burberry Black. Но, когда я читала на него отзывы, вот поэтому я хочу вас, девушки, спросить, некоторые отзывы говорят о том, что идея аромата классная, но при этом он недостаточно глубоко и содержательно сделан, что он все равно как-то отваливается, отходит в сторону вот такой вот кисельно-вареньевого, такого стандартного люкса, что вот мог быть он намного сложнее, чем он оказался в носке. У меня был только один пробник, My Burberry Black, и как-то, когда я носила пробник, мне он безумно нравился. Но вы знаете, у меня заметилась такая вещь, что когда я наношу пробники, то ли потому что ты меньше распыляешь за раз, они мне всегда кажутся сложнее и интереснее, чем когда я покупаю полуразмерный флакон. Не знаю, в чем дело, возможно, действительно просто в дозе. My Burberry Black, когда я носила этот пробник, по моей памяти, мне показался очень качественным, хорошим, таким гурманским, тяжелым ароматом. Мне очень хочется его купить, но меня смущают негативные отзывы о том, что он недостаточно хорошо сделан, что он все-таки отводит его сильно в варенье гурманское. Дайте мне знать, что вы по этому поводу думаете, пробовали вы My Burberry Black или нет, рекомендуете вы его для покупки или нет. Буду ждать ваших отзывов. А затем все. Я думаю, что на этом мы завершим эту порцию праздничного или предпраздничного, скажем так. Я как бы всю вторую половину декабря считаю праздничной. Как бы год подходит к концу, было много хорошего в этом году, много было и, конечно, испытаний, было много новостей, было много изменений. Я очень благодарна прошедшему году за то, что было, и особенно за те замечательные парфюмерные новинки и хотелки, которые у меня теперь есть. С предвкушением я жду года предстоящего. Со всем прощаюсь, желаю вам всем хорошего дня и увидимся в новом видео. Пока!